Это просто Украина. Вот это просто Украина. Надо спину держать, да? детей маленьких, бабушек носила. Все как положено. Я никогда не была волонтером, ни собачкам, ни кошкам не помогал. И муж мой не военный, и сын мой не собирался идти в армию. Ни, никаким образом. В общем-то, наоборот, от армии косил. Закинчив Днепетровский университет экономики и права, там, но ну а далее начались же події, которые до карину изменили жизнь моя и, взагали были такие моменты такие, что могло бы и обервать жизнь. Мы еще не понимали, что грядет война с Россией, но я видел, как колонны едут в сторону Днепропетровской области, с Донецка. Больше всего, что какая-то военная часть переезжала, ее специально уже вытягивали оттуда, чтобы ее не захватили, ну, чтобы оружие и все не ушло под сепаров. То есть сразу была дана команда не защищать. с ну, 2014 -го года помогаю нашим парням, ну, я не считаю, что я волонтер. А я считаю, что я больше перевозчик. Перевозчик того, что мне дают, присылают. И все это я отвожу на передовую. Когда началась война, вот это острое чувство того, что если ты сейчас что-то не сделаешь, то когда тебя спросят, кто ты, ты не скажешь, ну, потому что тебе нечего будет сказать. В марте 14 у всех было настроение плохое, Поэтому мы поехали все втроем к военкомату и записали моего мужа в армию. Я очень счастлива людина, я хотел стать лекарем и стал лекарем. 9 октября -го я пошел записываться в военкомат добровольцем, Добровольчий украинский корпус, работать у отпуск, в выходные дни, ездить на фронт. После того, как их сформировали в мае, 15 июня 2014 года их отправили на передовую. Просто с автоматами и гранатами. Мой муж был начальником связи. Оказалось, что связи-то и нет. И нужно было купить рации. Волонтером я еще тогда не называлась. Никто не назывался волонтером. Сумма была большая. Нужно было 3000 евро. Ну вот попросила одних друзей, других купили а на сдачу купили парню берцы. А сын в это же время тоже стал волонтером, а потом пошел в правый сектор, а потом стал циничным бандерой. в менеджером с продажи, продавал кастрюли какие-то. У дядьков, которые были достаточно такие скнары, жадобы, Коли ти сидиш в офісі там за 3 тисячі гривень, а перед вікнами приїжджає на Феррарі, на, на, на шинну чимось на своїх машинах. І після от таких, от якихось буденних ти потрапляєш в таку ситуацію от... той самий Майдан, та саме інститутська. У мирній столиці, у мирний час, ти бачиш кровицю, бачиш хлопців, які перед тобою падають. меня подруга позвонила мне утром, говорит, я прочитала пост, что к нам привезли первых в госпиталь ребят, которые горели на блокпосту. И я начала ездить в Мещниково, как бы это моя была некоторое время зона ответственности. Ну а потом, естественно, ребята, которые пролечились, они пошли опять на фронт, позвонили, сказали, ой, у нас тут беда. У нас на весь батальон один тепловизор. Так получилось, что за неделю удалось собрать, как сейчас помню, 42 348 гривен, как бы на первый тепловизор. Так и закончился только госпиталь, начался еще и фронт. Ну а потом начался и уже обратного пути не было. И я вообще не понимал о том, что происходит. В моем понимании было, что там ополчение. Десять человек со собрались, в блокпост построили, и каким-то фигом они с нашими военными там перестреливаются. А на самом деле уже шла полноценная война и толком не понимал, сколько всего происходило, сколько людей гибло на тот момент. Самое интересное, у меня был белый билет, я был не Но война все меняет. Мне меня через два часа уже был новый военник. Там, где я уже пригоден, там, где все хорошо. Первая моя поездка на фронт была на Песке. Ну, уже список уже дальше пошло и поехало. Просто объемы помощи возрастали, ну, и возрастало, значит, количество поездок. Были такие дни, в общем-то, по две поездки в неделю. Сделал этот раз, ты уже больше не можешь остановиться. Уже все. что ну, я себе рассказывать? Жена, трое детей. Занимаюсь ремонтом автомобилей, то есть я директор СТО. Пригнали расстрелянную машину, попросили сделать. Просто помогали, потому что надо было. Это ну, Volkswagen Т4 был, самый первый. Очень долго прослужил в аэропорту. Делали первую машину правосеком. А потом всем подряд. Все, кто обращался. И бронировали машины, и ну, случайно ТО Жена собачки, собачек кошечку возила оттуда с этого, с Поддонецка, с Песок. Наши люди там покидали все. Заперте, туди повний едем, обратно повний звірі. Тут роздаємо. Все. Ну, как то так. Ну, потім перестал брати, тому що опасно стало. Ну, діти вдома. Ми розуміли, що нам потрібно йти дійсно, на фронт, допомагати хлопцям, тому що була нагальна необхідність. Поїхали на підготовчий табір, рекрутин-центр козацький тоді, вступити в АЗОВ. І от 17 червня 2014 року. Почалась наша мишлях бы в боевом у азов. Первые боевые выезды. Вот этот ужас и страх, да, август-сентябрь. И потом в октябре был очень большой всплеск людей, которые встали и пошли помогать. Не потому что все пошли, я пошел, а вот именно людей, которые ощутили вдруг острую боль и боль за того, кто живет рядом. Кто-то ушел на дембель, кто-то подписал контракт, кто-то кто, -то, кто -то тебе по наследству достался, да, кто-то вернулся. Ну, в общем, ты уже в этом всем, и, по-моему, из этого выйти уже до конца, до победы невозможно. Я поехал в свой первый такой полубоевой боевой выезд на дежурство в разведку. И приезжаем мы ночью, вообще ничего не видно, какой-то лес. Но основная цель, говорит, нам ночь пережить, чтобы с нами ничего не произошло. А с утра уже мы будем вести нормальное наблюдение. У меня ни тепловизора нету, ни ночного видения, ничего. Говорит, следи, чтобы если оттуда будет кто-то идти, ни в коем случае сразу не стреляй. А я понимаю, что я сижу в кустах, если человек идет с тепловизором, либо с ночником, но ну, сразу видишь, а я тут сижу. И он насколько близко подойдет, он сразу просто так вот с 5 метров в очередь меня фигнет и все. И с соседней посадки хруст. Я именно такой аккуратненько перевел в боевой режим. И я вот так вот прижался к этому дереву, как можно, туда автомат наслал. Я вот так вот, наверное, ну, минут 15 сидел, практически не дышал. Ну, больше всего, что ветка какая-то упала, либо еще же. А у тебя вот эта веточка, которая упала, у тебя сразу все в душе замерло, и ты сидишь и ждешь, лишь бы оттуда ничего сейчас не фигануло. Такое. Ну, потом как-то втянулись, объяснили, что как там. Двое моих побратимов на месте загинули, которые спереди сидели на машине. От, один хлопчина, там перебиті ноги одному так само, ампутували кінцівку. Я отримав поранення очей. Якщо співпоставити втрати і ці поранення хлопців, то, то мені пощастило. Оскільки в мене були руки, ноги цілі, прям, ну просто нічого не бачив. Функція на передку не е, така, як у лікарні. Я ж не лікарем там працюю, а звичайним польовим пар парамедиком. А до того ж я лікар-інструктор батальйонного госпіталі. Я проводжу вишколи, беру участь у там, симуляціях, читаю теоретичні заняття, практичні проводжу з тактичною медициною. І коли всі лежать під обстрілом, не можуть відірватися від землі, парамедик того собі дозволити не може, має призупинити свій інстинкт самозбереження і витягти пораненого. Тому він герой. Але поранений парамедик це... Військовий злочинець. Тому що він мало того, що не, не здатний надавати допомогу, він ще відтягує на себе кілька людей, які не воюють, а вже надають допомогу йому. Двохсотий парамедик – знову герой. До вересня місяця я не був оформлений офіційно. Тобто, всі ці події: там Мар'їнка, Іловайськ, Оборона Маріуполя, я якби. Якби що сталося, то просто як, не знаю, туристів, хто. Ми отримали дуже багато поранених, загиблих в серпні 2015 року. У мене тоді перший раз в житті, я зрозумів, що в мене закінчилися мішки для двохсотих. Да, То було страшне місце. Просто саме відчуття того, що не вистачило мішків. Старалась нічого не чувствувати. Я, собственно говоря, и волонтером стала, потому что это было средство самозащиты. Чтобы с ума не сойти, так получилось. Самое грустное, конечно, когда друга привезли в закрытом заловой. Ну так. Вчера чай с ним пил, да, а через неделю его нет. Такое часто было. В один момент може статись що завгодно, тому що це війна. І а, от... хлопців не стане. Думаю, люди відчувають, хлопці відчувають, що загинуть або не загинуть. Є кілька бійців, яких пригадую. Вони дуже духовиті, мужні, молоді патріоти. Ну, вони дуже любили життя ну, і були в свідомості. без жаху, без эмоций, без истерик. Дуже спокойно. Дуже мужня. Ишло життя. Там погибли ребята, которых я знал. Естественно, остальные все отключили телефоны, им нужно было выходить. Мне еще, как волонтеры, звонили постоянно родственники и жены. Батальон-то вышел, а моего-то нет, он так и не вышел на связь. Вот как бы узнать? А как узнать? Любая свобода дается, в любом случае, кровью. Это, это рано или поздно бы случилось. Там же алкоголики не гибнут, там хорошие пацаны гибнут, хорошие люди. Попадаешь куда-нибудь под обстрелы, ты начинаешь понимать, что тут это не фейк, это война. То есть понимаешь, что если оно там не остановится, то будет такое же в Днепре. А ну, що тут до Діправи? 200 кілометрів. Тобто, як би, один марш бросок і все тут. Важко дивитися і спостерігати за людьми, які і досі не зрозуміли, що відбувається взагалі в Україні. Ну, просто такий дисонанс. Ти розумієш, ну як так? Ну хлопці гинуть, щоб зробити мир нам тут. люди. дячне. Волонтеры это, я считаю, люди, которые передают помощь от простых людей. Один человек он отождествляет э, в таком случае подвиг многих людей, потому что он везет то, что ему собрали люди. А в том, что собрали люди, может быть то, что кто-то оторвал последнее от себя, а кто-то не додал своим близким. Мне приходили к нам бабушки, которые ежемесячно его получала на пенсию и несла нам. 30, 40, 50 гривен. А были бабушки, которые из дома уже вынесли все. И однажды бабушка пришла и принесла стиранные пакетики. Говорит, девчатка, надо же паковать вам, вот вам пакетики. Вот это волонтеры на самом деле. Вот те, кто готов отдать последнее. приходила такая думка, что да, вот... Не застрелили на институтский 20-го, Не загинув під час цього вибуху, значить, варто продовжувати не складати ручки. Професійна деформація особистості в мене давно вже настала, а війна ще додала. Я думав, що я залізний, але я відчуваю, що і поранення, і хвороба, і все ну, дається знаки. Я розумію, що до кінця буду робити те, що потрібно робити. Зараз общественность настільки звикла поднимать резонанс и действовать сообща, что люди понимают, что они наконец-то могут как-то влиять и делать то, что до 2013 -го года этого не было. Если ты человек образованный, если ты человек грамотный, то для тебя э, помочь, когда плохо соседу, это абсолютно нормально. Сейчас ну, для меня главная цель это, когда все закончится, спросить себя, чем я занимался, был ли я полезный. Я не хочу там, ой, скоріше би наступив мір. Ні, нам ну ми повинні потому тому ну, що мір же може наступити будь-якою ціною, да? Нам, а нам, то нужна победа. Надія така реальна є на те, що ми переможемо і не просто війна закінчиться. Не просто буде брізський мір чи мінський мір черговий, а буде перемога. Імперія не зупиниться, поки не рухнет, не розвалиться. Люди Днепра, с которыми я сталкивалась, они пытаются. Хотя я знаю, что большая часть Днепра не пытается. Но Украина – это именно вот эта малая часть. Это добровольцы и волонтеры. Как-то так.